Рядом с нами. Мы стоим еще, вот он след, ракета... Действительно много сегодня летело в нашу сторону. Это дым. Пишут, что 9 беспилотников, летящих на Москву, уже этой ночью сбили силы ПВО. Собянин сообщил, что силы ПВО сбили за ночь БПЛА, по Да, 12, я, конечно, она да. В Москву. Вот я... Сообщали, что касается Белгорода, о перебоях с электричеством. Привіт, друзі, мене звати Олена Курбанова. і Я надзвичайно рада вас вітає в ефірі Ютуб каналу Курбанова Лайф. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про довгий, довгий, не цікавий. Ну це ж російський серіал, який вони затягують на тему перемовин. Виходять нові актори, виходять нові сценаристи, але суть не змінюється. А отже, і ми на жаль в цьому питанні не просуваємось. Не вірте тим, хто розповідає про мир і про завершення війни. Насправді всі вони хочуть нашої капітуляції, тож наша боротьба триває. Тут дуже важливо не забувати про декілька правил. Перше, підтримуйте нас. Ми ведемо свою інформаційну війну проти російського окупанта. І Коли ви ставите нам свій лайк, підписуєтесь на YouTube канал Курбанова Лайф, ви неймовірно нам допомагаєте. Друге, не забувайте підтримувати і Збройні сили України для нас украй важливо підтримувати якомога швидше завершувати наш збір для наших бійців, для наших захисників із 144-ї окремої механізованої бригади зенітно-ракетного дивізіону батареї перехоплення безпілотників. Купінський напрямок, не зважаючи на всі заяви Путіна і Герасимова, звісно, під контролем збройних сил України. Але це дається титанічною працею. Давайте друзі, разом перейдемо в описі. До нашего эфира за посыланием и задонатиму любой доступный и для вас сумму. Главное, чтобы это сделали все. Главное поддержать наших военных. Действительно, много сегодня летело в нашу сторону, к сожалению. Вот вечером являлась ракетная опасность в Суджанском районе Курской области, об этом сообщал и проштаб региона. В Липецкой области тоже режим воздушной опасности. И были сообщения о работе ПВО над Донецком. В Краснодаре Краснодарском крае беспилотная опасность. В Макеевке и Синоватой, причем не один раз за ночь, тоже э, работало ПВО. Ну и данные официальной от Минобороны. Во-первых, 16 до 20 дежурные средства ПВО уничтожили 56 украинских беспилотников э, самолетного типа. 24 над Белгородской областью, 17 над Брянской, 5 над Тульской. 3 над Курской, 2 над Калужской, еще по два над Рязанской и над Московским регионом, и один над Воронежской областью. Но это не все. После этого с 20 до 23 еще 71 украинский бесплатный летательный аппарат был перехвачен: 52 из них над Ростовской областью, 10 над Брянской, 3 над Белгородской, по 2 над Тульской и Рязанской, 1 над Волгоградской и 1 над акваторией Азовского моря. Временные ограничения. Вводились в аэропорту Волгограда. Также ракетная опасность объявлялась в Белгороде не, не один раз за ночь. Вот не зря пишут. Действительно летела и непосредственно перед нашим эфиром, и еще до полуночи э, были сообщения соответствующие. Короче, вообще не видно. Вон там, вон, вот прям буквально вот он, вот. Дым. Далекие. И вон еще. Вот там вот прям. И вот там получается вот этот вот, прям вот эта вот точечка. Это дым. Вот это нормально. Все, по домам. Также временные ограничения вводились в Московском регионе, в частности, в аэропортах Домодедово и Жуковский, и надо будет последить. Пока что не было обновления, возможно, на данный момент э, в других аэропортах тоже, потому что причины есть. Об этом впереди. Значит, кроме того, местные телеграм-каналы сообщали, что касается Белгорода о перебоях с электричеством после террористического удара в СУ. Есть повреждения в многоквартирных домах, в некоторых выбиты стекла. Как сообщил губернатор региона Вячеслав Гладков, предварительно никто не пострадал. Про повреждения в домах сообщ... сказал уже. Есть повреждения также инженерной инфраструктуры. Аварийные оперативные службы уже ночью, после полуночи, занимались ликвидациями последствий. Также в квартирах шести многоквартирных домов и одном частном доме было повреждено остекление, вот тут уточнение получается небольшое, ну и, соответственно, все оперативные службы в работе. аварийного вида. Так он прям над нами летел. Не, у нас, кстати, в бункере. Так он прям над нами летел а что. Он видишь, туда на протекторе упал? А... Прямо рядом с нами. Нет. Мы стоим еще, вот он след. Ракета как... Это просто просто это... вот... Вот это она просто, просто... отсюда тут... Это... Yeah. Были сообщения о работе ПВО над Курском. Кроме того, про Москву, да, про Москву вот на данный момент. Пишут, что 9 беспилотников, летящих на Москву, уже этой ночью сбили силы ПВО. Но мне кажется, что э, пока что это еще не все. Ну вот на последние данный момент... Последние тут вот сообщения вот были. Вот последние были. 5.02. Э, Собянин сообщил, что силы ПВО сбили за ночь 12 БПЛА, летящих да, на Москву. Да, 12. Да, вот я тоже да, видел, да. что 12. Вот. А до этого э, тоже вот и в час ночи летело. В общем, э, плотно так. Были сообщения о терр... о... об ударе террористов из ВСУ по жилому дому в Кашире, Московской области, пока официальных подтверждений не видел, но тем не менее. Ну и кроме того, значит, в Северной Осетии Алании введен режим беспилотной опасности, это данные от губернатора региона. Ну і давно у нас не було такої філігранної адборної пропаганди, яка не відповідає жодній дійсності. От російські пропагандисти стверджують, що темпи, якими рухається зараз Росія, найвищі за всі роки. Та щось дуже схоже, ми бачили в західних медіа, але в цілому вони порівнювали найгірші роки. И с тем, что на сегодняшний день мая Российской Федерации. Темпы, которым сейчас двигается Россия, они самые высокие с начала специальной военной операции. Этот ну, темп, если ну, не брать первый там, день. Там был один да, период, с... да, не берем самый первый След день. Вот именно 22. с того момента, как мы остановились, пошли боевые действия. А, и действительно есть очень серьезные подвижки. Причем модернизация ударных систем, возможности нанесения глубинных ударов различными высокоточными средствами настолько ошеломляет их, что они понимают, что и системы ПО не работают, потому что мы модернизируем. И массовость очень серьезная. На эти выходные порядка 700 различных средств было за одну ночь. Там энергетику просто выкашиваем сейчас. И термин «черная зима» все чаще и чаще обсуждается. Ну, под Киевом уже там перекрывают дороги, пытаясь надавить на власти, чтобы восстановили энергоснабжение. Но это будет сложно сделать, и мы об этом предупреждали. Знаешь, что, знаете, другому уроке? Заходячи миттєво, майже не отримуючи масового супротиву на деяких напрямках, росіяни змогли просунутися до аж Маріуполю, і тільки там їм давали відсіч наші захисники. Вони змогли зайти і просунутися до Херсону, змогли зайти до Миколаївської області. Та далі їх чекала одна лише історія ганьби та приниження. Але в цілому вони захоплювали наші території. Так само вони просувалися і Донецькою областю. Але Донецькою областю вони просуваються, я вам нагадаю, з 2014 року. Тож, коли зараз вони розповідають про свої найкращі темпи, виходить, що відлік іде від нуля, ви розумієте? Але тим не менше, російські пропагандисти продовжують розповідати, як вони модернізували ударні засоби, мовляв, ППО ППУ українське не справляється. Та зачекайте, нам вже нічого не передають. Насвічний дефіцит ракет ми просимо літаки, вони приходять із запізненням. Я мовчу про кількість ракет і дронів, які застосовують росіяни. Зрештою, ми показуємо, що якою б могутньою, сильною, великою не була Російська Федерація, менше і слабша за кількістю ресурсів Україна може стримувати цю навалу. Тож, якщо росіяни хочуть пишатися, що вони 4 роки просуваються нічим. то мы, хиба можем им стать на заводе и недозволить этого? А, наши возможности Герани превратились фактически в ланцеты и уже первые кадры, которые поступают с наведением, все очень серьезно, это очень технологично и а, пока что каких-то аналогов ни у европейцев, ни у Украины нет, потому что они в этом отношении на самом деле в начале взяли достаточно быстрый хороший старт, а сейчас мы серьезно доминируем. Но, Но они ставят условия. Модяр же заявил, Зеленскому только попробуй подписать. Он сказал, мы будем воевать до Талу, мне плевать, что там. То есть это тоже очень ярый и явный пример, когда в таком хамском виде идут заявления формально верховному главнокомандующему от человека, который званит небольшому, по большому счету никто и звать никак, это показывает неуправляемость армии. И как же это интересно в них выходить? Влада, чиновники, пропагандисты, все кричать, Щодо мігрантів або до тих, хто приїхав до Росії, отримав громадянство, яких треба перевіряти, боятися, остерігати, яких треба обмежувати. А потім виходить Путін і каже: Слухайте, ти навіть іспиту із російської для дітей співвітчизників, які переїхали до Росії, бути не повинно Це ж наші люди. Ну а що касається руського язика в школах для дітей сайтічіснів, які переїхали в Росію на постійне місце життя? Вообще зачем там экзамены, не очень понимаю. Но они, наши граждане уже, они же не мигранты, мы о мигрантах думаем, чтобы там было все хорошо. Но это-то вот люди, которые связали свою жизнь и судьбу своих детей с Россией. Ну, какие экзамены-то? Надо просто помочь этим детям, и все, если есть необходимость оказывать им помощь в освоении тех или иных предметов. Разумеется, это вопрос тонкий такой, но нужно с ним поработать. Но мне кажется, что вот такой подход абсолютно был бы правильным. Давайте внесем соответствующие коррективы в принятые ранее нормативные документы. Ну, из того, что мы чули в разных перехоплениях, больше дорослых россиян, здається, российская – это не очень родная, или не для всех родная, что... В принципі не російська рідна для тих, хто на сьогоднішній день масово проживає на території Російської Федерації. Ну а мігранти чи вихідці із інших держав, як ви знаєте, взагалі цією мовою не володіють. Але словом Путіна, тому що сказав цар, як він пообіцяв, як він все це заявив, дуже і дуже потрапляє туди, куди треба, в разуми російських тіктокерів, які кажуть, ну звісно, ну які іспити на що когось перевіряти, хто повертається назад на родину. Знаете, что слова Путина, чтобы вы не сказал, что треба обмазываться собачьим лайном для тех, кого TikTok-экспертов, будет просто истиной в последней инстанции. Ребятушки, мы это сделали. Срочная новость, буквально 2-3 минуты назад, ко мне со всех телеграмма, с WhatsApp пишут, а я так слышала, ты это видела. Наконец-то Путин поддержал вот отмену тестирования для русскоязычных детей, для переселенцев какое тестирование? Он спрашивает, какие экзамены, вы о чем? Наконец-то о том, что я говорила, какое тестирование может быть для переселенцев, для тех, кто возвращается за свою историческую родину. Господи, это свершилось. Я в шоке. У нас все родители в чате просто ревут от счастья. У меня слез не осталось, но у меня мурашки по ногам, по рукам. Буквально, когда я потом узнала, я такая, ну а неужели, наконец-то да, это случилось, господи. Вот я реально говорю в России, что хорошо, до власти можно достучаться, она тебя услышит. Да, потребовалось время, но не настолько много, как мне в школе говорили. Зачем вы думаете про других, про чужих детей? Думайте за своих детей. Эти поправки будут только через год, три месяца. Ребятки, мы это сделали. Всех благодарю тех, кто поддержал на протяжении этого времени и русскую общину, и Марину Ахметову, и депутата Матвеева, Кузнецова, ЛДПР, Именков. Короче, всех, ребятки, русский националист паблик, национал. Господи, сколько этих пабликов, которые поддержали реально, и Павел Шекспир. А, очень много, очень много реально пабликов. Сколько соратников мне за это время показали свое вот лицо, да, свою душу открыли, что вот мы тебе поможем, или я, они а поддерживали. Спасибо окруна, ребят, ми це сделали. тепер можна походить. Ну і на цьому, друзі, в мене все. Але під завершення я обов'язково закликаю вас, звісно ж, лишити нам свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Коментуйте, почути і Не Будьте активними навіть в тому, як ви протестуєте і протидієте російській дезінформації, російській війні в прямому ефірі. А ще не забувайте про наш збір. Нам українсь хочеться у найближчі часи. У найближчі дні ще до Різдва закрити збір і надати все необхідне військовим. Без вас це зробити буде неможливо. Тож шукайте посилання на наш збір в описі до цього випуску і обов'язково донайте. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі!